бабушка моя. Мам, ты сказала за... Давай. Врам, идем. Нет, почти, а Как мама... есть говно. Мама с тобой. Мама с тобой. Сколько денег поставить? Звуки львов каждую минуту. Нет, это плохо. Свиней. Свиней не слышно. Свиней нет. Да, свиньи. Так, ты что, не сюда таким быстро? Погоди. Нет, это оказывается, не будет. А это опасно. Поэтому их не кормят, и они сами себя купают. Они там купаются. Они себе рыбу ловят, и когда они рыбу, они приходят сами. Папа, Смотри, хочу угадать. Папа, не, у них шапка. Да не, да, у них. Смотри на нас, смотри на нас, смотри. Я часопар. Смотри на нас, телечек. Да, на нас смотрит. Мама, мам, ну это скамейки специально это себе да, Мама, а мам, пошли. мам, да, а я говорю, это зимимость. Тихо, тихо. Папа, это сосиска тюлень. Пап, это сосиска тюлень. Да. Да. Да я на пляске. В основном записала. Единственная новая птица, которая записала, это руфос. Все остальные уже А, я вижу одного. это единственное, что я записала. А это все это записал до этого. Подтвержден. Папа, пошли на пляж.
более там, наблюдать. Это небезопасно. Вокруг Рассмотри, это вся мордоплата и рассмотри. Это вся мордоплата. Дядя, Нет, можно брат идти на... Work of the day. Каждый день новое. Самое перебли. Work of the day. Каждый день новое. Самое перебли. Work of the day. Каждый день новое. Самое Work of the day. Каждый день новое. Самое перебли. Work of the day. Каждый день новое. Самое перебли. Work of the day. Каждый день новое. Самое перебли. пистачка какой-то чай, он просто кинет на тюленя. Ой, вытаскивай такиш. Смотри, у них еще... Смотри, я как пошел. Сейчас кто-то упадет и едет. Наверное, говорит, он как ты пришел. Смотри, на какой позе он застыл. Только кинули им бутылку с водой. Ты сколько-то и пустишь, куда мапу?
за членчика. А, они, наверное, хотят, чтобы людей больше. Давай. Ну как ты? А, нет. Ева, что ты Я испугалась? не испугалась, я просто шаг Пугаться, не могут пугаться, только если они всегда Ну да. не то, Какой они зоопарк. не летят. Папа. Они и правда выглядят как собачки. Реально не можно. И у них реально мордочка как собака. Какие звуки они издают. У него нет зуб. Есть. Выпрыгнул. Давай, Ева, помогем стукать, ведь не дайте для Ой, смердить. Это морские колбаски. Забери его. Не, сосиску. Не, сосиски. Слишком толстые для сосиски. Нравятся Хлеб. тебе эти звери? Ну что, где песок? Что ты скажешь, Авраам? Круто. Круто. Папа, где песок? А что такое такой тюлень? Раньше сидит. Тюлень-то более все. Лицо более такое. Вот точно не Вообще хочу, я не пью. Может, это когда-нибудь. Может, это когда-нибудь. А у них может. Нет. Вот это как ну как крутые такие, а у них даже близко нет. У них тут тоже есть, но они их не особо. У них мордочка как собака. Моржей вот такие прям гигантские крутые. Ну, папа сказал. А у них просто зубы. У них вот такие крутые. А моржей крутые. Это У них морские такие львы, папа чаши. зубы. Прям у них такие чаши. Это спорим. Может говорят, у вас Я не просыпайтесь. не надо. Родители не, а морские львы. Ну короче, долго. Просыпайтесь. Прям Просыпайтесь. Уже на маленькую камеру снимаю. Игну. Это какой-то, наверное, главный какой-то здоровяк. внутри. Папа, Да. когда они сухие, они пушистые, и когда они мокрые, они грязные. Видишь, это кораблики, это эти моряки сюда. Наверное, иногда их подкармливают рыбой. Вот название Мама Роза, видно тебе? Пап, А, это, можно вот туда пойти поближе, да нету тюленей. Вот там. поближе? А, ну да, видишь, Я не там знаю. они. Погладить. Хочешь погладить, Исаак? Ну, они могут укусить, то можно поближе посмотреть. А, нет. Все-таки это львы, смотри, какая грива у него, видишь? Вообще-то она просто сухая. А там, по-моему, вот влево камеру возьми влево. Туда, где большой самый. Да. Туда он почка тоже и дальше. Да, Я да, думала, дальше тоже что есть дальше. это воздак. Я думаю, Мне что кажется, это что воздак. тоже они есть возле корабля. Да, да. Да давай уже прыгай в воду. Что-то он думает. Не, там кто-то пытается снизу, там плавает.
пытается сюда запрыгнуть. И эти все начинают, видишь, оживляться и рычать. Папа, Кто-то пытается сюда забраться, да. папа. Вот. Смотри, смотри. Нервничает, ну короче у них стоит. О, запрыгнул, видишь? Да. Маленький. Папа, Вот такой у нас, видишь, зоопарк. Бесплатно. папа. Да. Вот Так можно вот так пойти и ближе посмотреть. Пап, Да. можно туда пойти и ближе посмотреть. Да, можешь туда прийти. Да. сколько надо? Миллион. Рычат так. Слышно, да? Давайте пойдем на пляж. Пойдем. Это, запрыгнул, дерутся, смотри, сейчас будет скидывать. Оп, О, два вместе. а вместе его свалит. А выпрыгнул в другую сторону. Мой не Папа, все, пошли на Все океан. спят на солнышке греться. Папа, я не могу терпеть. Не можешь терпеть? Пошли на океан, пап. Все, сейчас идем на океан. Давай. Сейчас. Что он не может терпеть? А, Он купаться? хочет, да, купаться. Смотри, какой-то момент. Ну, идите, да. Пошли. Пошли, Исаак. Пошли. ¿Cuándo para arreglar el sol? El de nuevo Да. Вот такой аттракцион. Очень мало. А скамейки такие страшнее. А, скамейки. Да, ну здесь есть вид. У нас сейчас на стадионе такие скамейки страшные. Пап, Правда, на не вижу, что Да, можно пройти, да, туда. ну не надо, Исаак, нет. Вот у нас музыка. Да, не было, это малыши появились, не было вот этих маленьких. Да, сюда иди. Я просто так осторожно. Пошли, пошли. Все, сейчас покажем путь. в океане вода соленая. Да, соленее, наверное, 2 раза, чем в Черном море. Я себе удивляюсь, как там рыбы живут в океане. Да, видишь, Там как-то же как-то живут, ее много там. и киты сплавают, наверное, там. И Да, акулы, иногда